Путешествуем вдоль моря. Лимассол. Лимассол. Ух ты, сколько это было. А ну что, паркуемся? Идем, да? Начинаем парковаться здесь? Или что? Здесь нет, следующий. Леро или Ред? Пешехода перехода здесь нет. Надо было именно там заехать, Сереж, действительно. Потому что здесь только Сейчас, да? выезд. Но здесь только выезд внутри, значит, следующий там. Ну это, наверное, ну... Следующий карман, да?